Я нахожусь в страшном месте и хочу показать страшный узел. Узел линча. Ну, коренной конец я заброшу за плечо, чтобы он нам не мешал, чтобы он мне не мешал. Дальше. Делаем такую петлю побольше. Вот. Потом берем. Вот оно получается. Это так я показываю для общего развития, чтобы просто имели представление. Вот такое вот у нас получается. Видно. Потом оборачиваем вокруг двух веревок. Оборачиваем несколько раз очень плотно. Количество раз, в принципе, значения особого не имеет. Ну, такой узел. Просовываем в петельку. Вот она. Видите, как получилось. Подтягиваем немножко. И затягиваем. Теперь сам узел. Петелька упала. Застопорила конец этот. Вот узел готов. Вот так вот он выглядит. Вот такой вот узел. Он подвижный. Очень плотный, крепкий узел. Ну, я думаю, что кого-то там, не дай бог, никогда, чтобы этот узел не использовался. А вот для того, чтобы зацепить трос, допустим, заготовку сделать такой узел с петлей. Потом вы подбежали, набросили петлю на какой-то э, крюк, техники, танки или еще где-то. Забросили крюк на крюк, потом оно у вас затянулось, когда вы тянете, и получили прочную, прочный узел, с помощью которого можно заниматься буксировкой. Чем этот узел еще хорош? Он очень легко распускается. Несмотря на то, что он с виду такой прочный, достаточно вытащить этот хвостик из петли. Хвостик из петли мы вытащили, вот он. После чего узел у нас просто распался. Превратился в веревку. Вот такой узел линча. Показываю еще раз, как его вязать. Делаем петлю. Сбрасываем вниз ходовой конец. Вот у нас получилось вот такое вот. Вот такое. Потом берем ходовым концом. Обматываем. Плотно две выгревки две петли. После чего кончик забрасываем в петельку. И затягиваем. Чтобы петелька захватила, хорошо петелька захватила хвостик. Все. Получаем вот такой вот петлю. Используйте ее. Всегда в технических целях. Узел Линча. Спасибо.